Сегодня готовим ребра. Берем вот такой кусман и нарезаем. Далее солим, перчим, делаем массаж. Закидываем на раскаленную сковороду и жарим, чтобы появилась корочка. Далее имбирь и чеснок, бадьян, чили, перец, соевый соус, рисовый уксус, мед. В конце немного водички. После 10 минут отправляем в духовку. 180 градусов на 30 минут. Также я вытопил лишнюю воду и довел ребра до готовности. По итогу вот что у меня получилось. Это очень необычно и вкусно. Не забудь подписаться.